Так, здравствуйте, с вами Лид Таро. Давайте посмотрим такой расклад, что на пороге. Что стучится в вашу дверь? Или давайте так назовем расклад. Что гремит? Что стучит? Давайте посмотрим, что гремит. Гремит это, что скоро-скоро сбудется. Что гремит? Что у вас гремит? Что гремит? Что гремит? Скоро-скоро сбудется. Король мечей гремит здесь, который очень сильно ревнует. Зависимость есть у него от вас. Между вами подвисшая ситуация. Мужчина здесь сделал выбор в пользу вас. Отказался от своего прошлого. Может быть, мужчина вел какой-то свой образ жизни, который ему подобен, да? Здесь мужчина идет, но торопить события здесь он мужчина не будет. Здесь мужчина хочет с вами стабильных отношений, серьезных отношений, будет работать над отношениями. Здесь вы его императрица, король мечей. Мужчина немножко сложноватый, мужчина не сдержан на язык. Вы его знаете, вот это у вас гремит. Что еще гремит? Что еще гремит? Что еще гремит? Здесь немножко зайдем вперед. Здесь вы созависимы друг от друга, между вами есть страсть, вы подходите друг к другу, да? Вы также, знаете, очень сильно притягиваете друг друга. Вы не можете без друг друга. Даже если вы вместе не можете, и врозь не можете. Да? Здесь также в ближайшем будет конфликтная ситуация с третьими лицами. Вы здесь захотите что-то сказать, что-то, знаете, отстоять. Что гремит? Здесь будет с третьими лицами или из-за третьих лиц. Что гремит? Здесь, знаете, будет конфликтная ситуация из-за третьих лиц. Но не мужчина, ну да, наверное, мужчина идет с предложением. Или вы здесь будете предлагать что-то такое, чтобы эти люди согласились с вами. То, что для вас будет актуально на этот момент, вы так будете видеть. Что гремит еще в вашу жизнь? Что гремит? Здесь любовь гремит. Что гремит? Радостное общение, исполнение желаний. Что гремит? Ситуация изменится. Что гремит? Что гремит? Здесь праздник. Здесь праздник жизни гремит. Радостное событие. Исполнение желаний. Что это значит, отшельник? Уйдет вот такое состояние у вас, где вы были убиты, где вы были, знаете, возможно, многие из вас были в депрессии, находились в одиночестве. Здесь идет стабильность. В чем? Здесь вы будете парой. Здесь вы будете парой, девочки мои. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. Что же стучит в вашу дверь? Дополнительную карту уберу. Что стучит в вашу дверь? Что же стучит? Вот-вот на пороге. Уйдет какая-то неопределенность. Вы строили планы, но они не могли реализоваться. Вы на кого-то опирались, но
ваши надежды не осуществились, да, вы не смогли, возможно, если на кого-то опирались, этот человек не был столь надежен. Да, вот это какая-то неопределенность, где вы чувствуете себя в двойственном ситуации, вот это вот все уйдет. Что еще сейчас? Да, здесь будет все по справедливости. Здесь все будет правда так, как должно быть. Что еще стучит в вашу дверь? Ну, тут быстрые перемены. Здесь от вас не зависит. Вы прорветесь через конфликт, через стрессовую ситуацию, да? Вы поставите всех на место, вы скажете все людям в глаза. Если вас что-то не устраивает, тут идут быстрые перемены. Так решили высшие силы. Да. Так, что еще? Здесь вы идете, будете искать. Здесь вы идете, вы будете идти в верном направлении. Будете прикладывать усилия, искать возможности к достижению поставленных целей, связанных с исполнением желаний. Вот это у вас уже на пороге. Да, это связано с вашими родными. Здесь идет все хорошо. Исполнение желаний, достаток, новое начало. Вы достигнете поставленных целей, чему будете очень рады. Вот это у вас уже на пороге. Что еще у вас на пороге? О. Ой. Ну, я хочу сказать, здесь будет какой-то шабаш у вас. Здесь у вас будет какое-то общение. Эмоциональное здесь состояние. Вы здесь проявите свой императорский характер, взвалите на себя какие-то обязанности. Здесь будет общение с какой-то парой замужней. Также здесь будет общение с мужчиной. Может быть, это ваш сын, может, это ваш родственник, да? Здесь вы договоритесь, также в ближайшем будущем у вас будет общение с какой-то женщиной, может подруга, может быть коллега. Здесь очень много будет разговоров у вас до достижения поставленных целей. Также в ближайшем будущем у вас здесь идет какой-то подарок от мужчины. Что еще на пороге? Перемены. Судьбоносные счастливые перемены у вас на пороге, девочки. Да, где вы, знаете, вот я сказала, так и будет. Я маг, я творитель своей жизни, да, я уверена в себе. Что еще на пороге? Здесь что-то связано с любовью. Если вам было не до любви, не до отношений, да, вы чувствовали себя жертвой, да, сидели в каких-то ограничениях, да, здесь что? Вы добьетесь поставленных целей. Здесь у вас с кем-то произойдет доверительный разговор. Вы здесь наполните энергией. Наполнение энергии идет. Здесь я еще хочу сказать, что идет. Здесь по работе будете получать какие-то знания. Также в ближайшем будущем, что здесь... Если вас кто-то обманывал, да, если кто-то хитрил, здесь... Знаете, что, девочки мои, если в вашем окружении есть люди, которые вас обманывают, которые хитрят, пользуются вами, но вы, возможно, из-за этого поругались, не нашли общий язык, произошла конфликтная ситуация,